Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. Президент Абхазии Аслан Бжаня 30 июля отбыл с рабочим визитом в Москву. Об этом сообщает пресс-служба главы государства. Широкий круг вопросов абхазо-российского сотрудничества обсуждался на встрече вице-президента Абхазии Бадры Гунба с чрезвычайным и полномочным послом России Алексеем Двиняниным. В частности, вице-президент и руководитель диппредставительства России обсудили вопрос предоставления гражданства Российской Федерации, вопросы, связанные с защитой имущественных прав граждан России в Абхазии. Премьер-министр Республики Абхазия Александр Анкваб встретился с членами рабочей группы по проведению совместного комплексного мониторинга по оценке состояния финансовой системы республики, целевого использования средств российской финансовой помощи. Глава рабочей группы, директор Департамента специальных программ и проектов Минэкономразвития России Алексей Сухов рассказал о том, что совместная работа с профильными ведомствами Абхазии проходит активно. Он поблагодарил абхазскую сторону за эффективное сотрудничество и оперативность. Сухов также отметил, что группа проработает в Абхазии до 7 августа. Премьер-министр Александр Анкваб заверил, что абхазская сторона открыта для тесного взаимодействия. Глава правительства подчеркнул, что четкая координация работы между ведомствами двух стран в рамках этого визита позволит и далее эффективно решать поставленные задачи. Оперативный штаб по защите населения от коронавируса продолжает информировать граждан. Ситуация на 30 июля следующая. За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 93 граждан. Диагноз COVID-19 подтвержден у 10 человек. Обследование всех контактных лиц продолжается. На данный момент в Гудаутской ЦРВ находится 14 пациентов с подтвержденной коронавирусной инфекцией. 30 человек находятся дома на самоизоляции. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 81 человек. Из них 37 выздоровели и 2 пациентов умерли. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции призывает граждан Абхазии соблюдать все необходимые меры предосторожности, чтобы избежать заражения. 30 июля премьер-министр Республики Абхазия, вице-премьер и руководитель, сотрудники аппарата Кабинета министров сдали биоматериал для проведения ПЦР-диагностики на выявление коронавирусной инфекции COVID-19, сообщает пресс-служба Кабмина. По данным лаборатории СЭС Абхазии, ответ произведенных исследований будут доступны не позднее 3 августа. В связи с закрытием на карантин сроком на 1 месяц кардиологического отделения Сухумской городской клинической больницы прием экстренных больных кардиологического профиля с 31 июля будет осуществляться на базе республиканской больницы. Об этом сообщает пресс-служба Министерства здравоохранения Республики Абхазия. И к другим темам. В Минобороны Республики Абхазия подвели итоги подготовки вооруженных сил за июль и поставили задачи на август 2020 года. В мероприятии, проходившем под руководством министра обороны генерал-полковника Владимира Анова, приняли участие его заместители, начальники управлений, отделов и служб оборонного ведомства, командиры воинских частей, начальник Центрального военного госпиталя, военные комиссары городов и районов республики. Выступавшие с докладами командиры воинских частей и подразделений говорили о состоянии правопорядка, о военно-политической обстановке, о морально-психологической боевой подготовке в воинских частях и подразделениях. Также были заслушаны доклады об организации воспитательной и культурно-досуговой работы, о состоянии воинской дисциплины, внутреннего порядка и учебы. В Сухумском высшем командном общевойсковом училище рассказал исполняющий обязанности начальника СВОКу Игорь Нинуа. С 3 по 14 июля в соответствии с утвержденным расписанием завершили вступительные экзамены. По итогам экзаменов были зачислены 34 абитуриентов. И с 27 июля с утвержденным планом начали курс молодого бойца. На сегодняшний день 5 абитуриентов по собственному желанию были отчислены. 23 июля училище посетил главнокомандующий вооруженными силами Республики Абхазия. Мероприятие прошло без замечаний. С докладом о состоянии воинской дисциплины выступил начальник учебного центра Министерства обороны Республики Андрей Барциц. Он отметил, что за прошедший месяц не было совершено никаких нарушений дисциплины. Личный состав занимается согласно программе общевойсковой подготовки. Также в июле месяце со сборного пункта в пункт постоянной дислокации учебный центр доставлено 37 новобранцев. Все они были переодеты и обеспечены всем необходимым имуществом.
9 и 16 июля с личным составом учебного центра был проведен пеший марш с тактическими водными, получил практические навыки во владении стрелковым вооружением. В прошедшем месяце были проведены совместные командно-штабные учения 49-й армии. Участие в учениях принимали 1-й и 2-й мотострелковые батальоны, а также артиллерийская группа. Также на базе 1-го мотострелкового батальона прошли сборы с нештатными саперами, проводились командирские занятия. Следующее мероприятие – это полевой выход команды разведывательного центра. На поле они вышли 22-го. Вчера они провели слаживание отделений на полигоне Цабау. Завтра возвращаются на пункт постоянной дислокации. 23 июля под руководством командиров были проведены плановые упражнения в вождении боевых машин. Также сегодня прошла церемония выдачи военных билетов военно обязанным запаса, которые прошли курсы по специальности сапер. Сборы прошли, по моему мнению, хорошо. Курсанты, которые проходили сборы, им очень понравилось. Считаю, что такие сборы следует проводить и далее. От своего лица и от лица всех резервистов хочу поблагодарить всех, кто приложил усилия для того, чтобы мы получили данные инженерно-саперные курсы. Также хотелось бы поблагодарить подполковника Карапетян, майора Цвижба, а также лейтенанта Гицба за те знания, которые они вложили в нас за кратчайшие сроки в течение 10 дней. По результатам сборов военные билеты получили 28 человек. Наала Кови, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. С 1 августа в банкоматах Абхазии будет прекращено обслуживание пенсионных банковских карт. Получение российской и абхазской пенсии теперь будет осуществляться в кассах Сбербанка и других кредитных учреждений республики. С чем связано такое решение и по какому графику будут выдавать пенсии, в репортаже Эсмы Гуланзе. Банковские карты АПРА появились в Абхазии несколько лет назад, что значительно облегчило процесс получения пенсии. Однако с переходом на новую систему стали происходить случаи незаконного получения средств через банкоматы. У нас в соответствии с соглашением между Российской Федерацией и Республикой Абхазия мы проводим перерегистрацию пенсионеров, являющихся получателями пенсии Российской Федерации. Однако может произойти, что пенсионер от перерегистрации до следующей перерегистрации умирает, и после этого родственники, близкие и другие лица, которым попадает карточка пенсионная, продолжают снимать незаконно денежные средства, в связи с чем происходят большие переплаты. Таких случаев достаточно много. Всю информацию о пенсионерах, получающих российские выплаты, абхазская сторона предоставляет Пенсионному фонду России, который впоследствии выявляет факты незаконного присвоения средств. На данный момент сумма переплат составляет более 17 миллионов рублей. Российский пенсионный фонд это не может не беспокоить. Естественно, требует, чтобы мы своевременно предоставляли информацию, естественно, требует возврата излишне выплаченных сумм. Если не получается возвращать суммы, то российская сторона поднимает вопрос о том, что не будет переводить денежные средства в Республику Абхазию. То есть, что это означает? Пенсии будут перечисляться на пенсионные счета в банке на территории России, в российском банке. И, соответственно, наши пенсионеры вынуждены будут ездить в Сочи, в Адлер. По словам Руслана Аджба, личное присутствие пенсионеров – это вынужденная мера, которая наверняка создаст дополнительные сложности пожилым людям. Однако для упрощения процедуры прием граждан будет вестись по новому графику. Выплаты теперь будут начинаться одновременно во всех районах республики и выдаваться по возрастным группам. Самые пожилые, скажем, до 40-го года рождения начинают получать первыми. Через 3 рабочих дня 41-го, 47-го годов рождения, 48-й, 53-й еще через 3 рабочих дня, а затем с 54-го года по настоящее время график будет ежемесячно корректироваться, так как могут вмешаться выходные дни и так далее, не меняется. Банк уже подробнее и каждый месяц будет информировать всех пенсионеров, с какого дня начинается выплата и по категориям.
По желанию пенсионера выплаты могут осуществляться по доверенности, выдаваемой в порядке, установленном законодательством республики. Эсма Гуланзе, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. Новая фаза «Вызовы и возможные ответы». Под таким названием в Центре социально-экономических исследований прошел очередной научно-практический семинар. Он был посвящен состоянию и проблемам системы здравоохранения республики. Во встрече приняли участие специалисты, представители оперативного штаба по борьбе с коронавирусной инфекцией, депутаты Народного собрания, а также ученые. Царек Варацхилия продолжит тему. Здравоохранение – важный сегмент социальной сферы государства, так как состояние здоровья населения во многом определяет способность общества к воспроизводству жизни и обеспечению структуры национальной безопасности. Тема борьбы с коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день остается главной, как и в большинстве стран мира. Тот факт, что количество заболевших COVID-19 у нас растет с каждым днем, конечно же, вызывает беспокойство жителей республики. Сказать о том, что мы на сегодняшний день не справляемся с той ситуацией по коронавирусу, которая сложилась в Абхазии, я думаю, говорить преждевременно. Наша больница, госпиталь, который функционирует в Гудауте, в полной мере справляется с той нагрузкой на сегодняшний день, которая на нее возложена. Есть ситуации, но никто не сказал, что будет именно так, никто не может предугадать, как это будет все протекать. Но все силы здравоохранения направлены для того, чтобы все было направлено с учетом эпидемиологической ситуации в нужное русло. Что касается непосредственно ситуации, мы, к сожалению, избежать ее никак не смогли бы. До сегодняшнего дня ситуация относительно удовлетворительная, как говорят в медицине. Естественно, количество заболевших понемногу прибавляется, но учитывая то, что вовремя, в свое время, несколько месяцев назад, были достаточно жесткие меры приняты, благодаря этому удалось избежать вспышек заболевания. Это первое. Во-вторых, учитывая нашу географическую составляющую, а точнее логистическую, что мы относительный тупик, это тоже нас каким-то образом спасало. Более того, хочется поблагодарить и население, которое особенно в первый месяц возникновения проблемы очень адекватно отнеслось к нашим призывам. Еще совсем недавно, 14 июля, из Гудаутской больницы были выписаны последние вылечившиеся от COVID-19. Радость наша по этому поводу оказалась недолгой. Уже 22 июля началась новая волна заболевания. Сообщения о новых случаях инфицирования стали появляться каждый день. В борьбе с коронавирусом основной удар на себя берут медицинские работники, которые находятся на переднем плане. Именно на их плечи ложится вся критическая нагрузка, отмечалось на встрече. То, что сегодня идет вот такая вот вспышка, меры, предпринятые Минздравом, они на сегодняшний день адекватны, и на сегодняшний день они справляются, действительно, просто, мы знаем, что первыми под ударом становятся врачи, это их как бы выкашивает, да, есть эта проблема, она не только у нас, она во всем мире такая, потому что в группе риска первые стоят врачи, потому что их надо оберегать, вот об этом думать надо сегодня. Первое, что надо сделать, то есть пересмотреть всю доктрину, которая сегодня есть, и то, что в экстренном порядке надо сделать, и то, что оперативный штаб работает в круглосуточном режиме, это в свое время принесло пользу, реальную пользу. То, что сегодняшняя ситуация идет под контролем, это только благодаря тому, что была слаженная работа, и оперативный штаб работал буквально на износ. Никто не может знать, что может быть завтра. Предположим, если это будет большее количество людей, вот самое главное, у нас, как Цахнаки на нашем заседании сказал, всего одна лаборатория, и у нас нет реаниматологов, и нет в достаточном количестве анестезиологов. Вот эти вещи очень настораживают, потому что если будет большой поток больных, сумеют ли врачи, которые сами находятся в зоне риска, и сейчас вот подтверждение тому уважаемая Инга Шалвовна Пипия, которая заболела, она
принципе, приняла удар на себя. Побывавшая в Абхазии делегация Роспотребнадзора признала эпидемиологическую ситуацию в стране стабильной. Исследования, которые проводятся в республиканской лаборатории, соответствуют международным стандартам, в том числе стандартам Всемирной организации здравоохранения, отметили российские специалисты. И этот факт немаловажен, отмечалось в ходе обсуждения. Мы озвучили все наши требования. Тамаз Мурманович вместе обсуждали это. Он прямо сказал, заезжает, вернее, туристический поток. Большая масса людей, естественно, не надо здесь гадать, что заедут с ними, скорее всего, больные люди. Если это вызовет взрывной рост заболеваемости, нам нужны и специалисты, нам нужны и лекарственная поддержка, нам нужна транспортная поддержка. Прямым текстом все это озвучено обеим делегациям. Постепенно большинство ограничений, связанных с недопущением коронавируса в страну, смягчились, а некоторые вовсе были отменены. Открылись театры, начали проводиться массовые культурные мероприятия, заработал общественный транспорт. Однако на данный момент нет ответа на вопрос, который волнует многих. Когда откроется граница с Россией? И откроется ли она вообще в ближайшее время? И об этом шла речь за круглым столом. Наши коллеги в Российской Федерации заверили нас в том, что до 1 августа предположительно будет принято решение по нашему направлению. Какое это будет решение? Положительное, отрицательное или в какой форме, пока сказать не могу. Тут вопрос, который касается двух сторон. И, соответственно, решение должно быть одно, совместное. Безусловно, принимая во внимание наши стратегические отношения, партнерские отношения с Российской Федерацией, мы ведем диалог. И этот диалог, он, безусловно, учитывает и мнение абхазской стороны, и мнение российской стороны. Вместе с тем, многие из нас уже забыли о социальной дистанции, ношении масок и перчаток. Однако, вполне возможно, что они вновь станут актуальны. А по сути, их ведь никто не отменял. Сария Кварацхеля, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение. На 86-м году ушел из жизни заслуженный работник культуры Республики Абхазия, член Союза журналистов Абхазии, общественный деятель Юрий Тория. Юрий Гамсаратович всегда принимал активное участие в культурной и общественной жизни нашей страны. Выступал с передовыми идеями в разных сферах, в том числе сохранение национальной самобытности абхазов. При его непосредственном участии творческие коллективы неоднократно представляли абхазское национальное искусство за рубежом. Его вклад в развитие популяризации культуры и искусства Абхазии неоценим. 4 августа в Абхазской государственной филармонии имени Раждина Гумба состоится сольный концерт государственного ансамбля народного танца «Кавказ» имени Кандита Тарба. Об этом сообщает Апснепресс со ссылкой на художественного руководителя ансамбля Арвилода Тарба. Ансамбль «Кавказ» был создан народным артистом Абхазии Кандитом Тарба в 1994 году, а первая репетиция состоялась 4 августа. Концерт приурочен к этой дате. В его программе танцы народов Кавказа, абхазские, адыгские, осетинские, аварские и другие. Завершился турнир, посвященный памяти героя Абхазии, первому президенту Федерации тенниса Абхазии Салабе Ардзинба. Турнир проходил с 24 июля. В нем приняло участие немало юных теннисистов. Раньше он имел статус международного турнира, но в связи с пандемией в нынешнем году его провели как республиканский. Этот турнир мы проводим каждый год, стараемся сделать его значимым, потому что цель этого турнира – увековечить память погибших в боях за Родину. Мы стараемся проводить, хотя вот в наше нелегкое время, сейчас, когда все закрыто, и слава Богу, нам разрешили проводить турниры, мы провели его достойно. Дети наши ждали этого турнира, наконец смогли себя проявить. Тренировались. Очень радует, что наши дети, наши ребята тянутся к этому виду спорта, проявляют максимум энергии. И вот сегодня появляются результаты. Я надеюсь, что наши спортсмены будут проявлять себя не только в Абхазии, за ее пределами. Я думаю, что все возобновится, все откроется и все будет нормально. Желаю всем удачи.
Распоряжением Кабинета министров 31 июля, пятница, объявлена праздничным нерабочим днем Курбан-Нуха. Решение принято в соответствии с производственным календарем на 2020 год. Курбан-Нуха или Курбан-Байрам – это праздник жертвоприношения, отмечаемый через 70 дней после праздника Ураза-Байрам. А сейчас прогноз погоды. По сообщению Гидромедцентра, в Абхазии ожидается переменная облачность, удушливо жаркая погода с высоким уровнем ультрафиолетового излучения. Температура воздуха ночью плюс 19-24, днем 27-32 тепла, температура морской воды плюс 27. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.